это третье тысячелетие. В середине прошлого века были первые наши встречи, а сегодня мы с вами вместе уже в третьем тысячелетии. Изменились за годы лица, подогнули заботы плечи, но в душе и в глазах юность, как и в прошлом тысячелетии. Мы встречаемся реже и реже, провожаем друзей все чаще, но только редкие наши встречи с каждым годом слаще и слаще. У костра нехитра закуска, и лета наши греет лето. И встречаемся... Мечтаем мы, как и прежде, и любовью сердце согрето. Так и кружатся наши весны, стали взрослыми наши дети. Но мы встречаемся... Я извиняюсь, я давно не пел эту песню, я немножко ее подготовил. Я вам ее спою как-нибудь в следующий раз.